Жесть. Пожар. Боксы горят. Но тут ничего не сделаешь. А как мы проедем? А мы-то проедем, у нас еще машина старая. Это жесть, да. Аж дорога, смотри, плавится. Столб горит. Надо проехать, пока вообще не Давай загорелось. быстрее. Жарко как, ё-моё. Фига себе. Аж в кабине жарко. Надо было включить это. По салону надо было. Жесть. Выключай. Там машина там